В связи с кардинальными изменениями в закон о прокуратуре Украины, который частично сузил полномочия прокурора в сфере представительства интересов граждан в суде, органы прокуратуры сосредоточили максимальное внимание на защите интересов государства, в том числе в сфере защиты государственной собственности и противодействия экономическим преступлениям. К нам постоянно поступают жалобы, обращения о нарушениях законодательства в деятельности государственных предприятий в области. Уголовных производств по таким обращениям прокуратурой зарегистрировано немало. Сегодня хочу остановиться на одном из последних примеров, достаточно выразительных. Сразу ряд уголовных производств начат относительно действий руководства и работников одного из государственных предприятий области. Если начать сначала этой истории, то в августе 2013 года был назначен новый руководитель государственного предприятия «Опытное хозяйство Комсомолец», которое прозвучало в докладе Марка Львовича. Предприятие расположено в Лазовском районе Харьковской области. Свой путь государственного служащего на этом предприятии чиновник начал с того, что предоставил поддельный диплом о высшем образовании. Если конкретнее, то он предоставил копию диплома о высшем образовании одного из высших учебных заведений Кривого Рога. Однако в университете следствию сообщили, что документ под таким номером и такого образца не выдавался. По данному факту проводится расследование по статье 358 Уголовного кодекса Украины. Прослеживая дальнейшую деятельность этого госслужащего, становится понятно, зачем он приложил столько усилий в кавычках для занятия должности руководителя госпредприятия. Уже первую свою посевную кампанию руководитель провел с махинациями. Во время проведения посевных работ под урожай 2014 года для выращивания товарного зерна на предприятии умышленно использовались базовые элитные семена зерна, зимой пшеницы и ячменя. По факту реализации зерна по ценам ниже рекомендованных проводится досудебное расследование уже по статье 364 Уголовного кодекса злоупотребления служебным положением. Нарушения во время ревизии установили работники Лазовской межрайонной государственной финансовой инспекции в Харьковской области. По предварительным подсчетам государство недополучило доходов на сумму более 400 тысяч гривен. В дальнейшем эту озимую пшеницу и ячмень продали по ценам, установленным для товарного зерна. В настоящее время сумма реального материального ущерба устанавливается экспертами. А следствие выясняет, для чего руководство государственного предприятия сознательно занижало стоимость зерна и куда исчезла разница в цене. Еще более тщательно присмотревшись к работе этого хозяйства, правоохранители выяснили, что не только руководитель не видит разницы между частной собственностью и государственной, но и его подчиненные систематически занимаются присвоением ценности государственного предприятия. Фигурантами следующего уже третьего уголовного дела по статье 191 о хищениях. В настоящее время, кроме руководителя, является заместитель директора, главный бухгалтер, менеджер-маркетолог, начальник охраны и главный агроном предприятия. Следственным путем сейчас проверяется информация о систематическом присвоении в течение 13-15 годов товаро-материальных ценностей хозяйства. В частности, оперативно разыскными мероприятиями выявлен факт фактического занижения количества засеянных земель почти на 500 гектаров, что может свидетельствовать о покушении на завладение зерном будущего урожая. То есть, по предварительным данным, из документов исчезло, исчезло полтысячи гектаров государственных засеянных земель. Кто планировал собирать с них урожай и положить себе в карман деньги от реализации этого зерна, сейчас ключевой вопрос для следствия. С учетом средней урожайности около 40 центнеров с гектара и стоимости зерновой культуры озимой пшеницы, сумма предполагаемых убытков, которые могут быть причины интересам государства, составит 5 миллионов гривен. Характерно, что во время досудебного расследования указанных в уголовных делах руководство государственного предприятия уклоняется от сотрудничества со следствием, отказывается предоставлять копии финансовых документов по фактам выявленных нарушений и скрывать необходимые для следствия документы. Такая позиция может быть основанием для обращения следователей в суд с ходатайством от отстранения руководителя от выполнения служебных обязанностей. С целью предотвращения негативного влияния фигурантов производства на ход расследования в целом и свидетели, в частности, следователи также могут ходатайствовать об избрании меры пресечения в виде содержания под стражей. И поверьте, прокуратура обязательно поддержит такие ходатайства. В заключение, обращаясь ко всем руководителям и служащим государственных предприятий, госсобственность, в том числе и государственная земля, не являются средством для личного обогащения. Кто еще не усвоил это и руководствуется другой философией, поверьте мне, очень скоро и близко ознакомиться с соответствующими статьями Уголовного кодекса Украины.